Я хочу передать Олегу Валерьевичу Ляшко привет, потому что в таких условиях, в которых Восточная Украина провела выборы, когда люди боялись физической расправы, когда было действительно страшно, мы перед нами поставили задачу, чтобы на Восточной Украине выборы состоялись, и мы честно и добросовестно э, выборы, у нас все дельницы работали. Э, Показатели за Ляшка очень хорошие. Наш шеф вышел по Украине на третье место. И очень обидно, когда обещанные деньги, обещанная заработная плата э, или кто-то украл или не дошла. Я прошу, чтобы Ляшко рассчитался с людьми по целому Северному Крылу. Это Троицк. Троицкий район, Белокуракина, Сватова, Старобельск, Кременная. Люди, которые возглавляли эти выборы, теперь прячутся от тех людей, которые работали на выборах. Им просто стыдно смотреть другим людям в глаза. И я считаю, что это предательство. И не за горами идут парламентские выборы. Я Уверена, что Ляшко будет продвигать своих людей, свою команду. На что он рассчитывает, я не знаю. Скажите всем, может Олег Валерьевич не знает, может эти деньги украли другие люди. Пусть он посмотрит этот момент и свяжется с людьми, или попозже заплатит, или скажет, что у него какая-то финансовая финансовое затруднение. Но мы ждем потому что мы заработали эти деньги. Была от партии Ляшко, я не состою в партии, но как бы мне делегировали полномочия быть членом комиссии. На тот, это, на, на, тот момент сложилась такая ситуация, что с 23 числа у нас был уже то есть два председателя участковой комиссии пятьсот 440-558, то есть один отказался, другой по некоторым Причинам не смог представлять голову, и меня попросили стать членом, то есть из членов стать председателем комиссии. То есть на данный момент не было транспортных документов. То есть документация была нулевая. 25-го, это значит, была чрезвычайно экстремальная ситуация. Я за три дня решила все вопросы организационные, административные. Я ездила за бюллетнями, отвозила бюллетни. Вы понимаете, что ситуация какая была, очень напряженная. То есть, почему люди не хотели идти головой комиссии? Потому что это помимо того, что это ответственность, уголовная ответственность, это еще при нашем военном положении на Востоке, это как бы эк экстрим. И э, ситуация вот э, что возмущает, не только меня, потому что на некоторых дельницах были также поставлены секретари очень неожиданно. И мы не получаем зарплату, это очень возмущает. Потому что... Зарплату саму своего кандидата. Да, то есть кандидат, который нас пригласил, который делегировал, я, я не член его команды от Ляшко, но я честно выполнила экстремальность условиях я выполнила все. То есть, ну, вы понимаете, люди работали с 8 числа, то есть спокойно, э, делали свои, исполняли свои функции, свои обязанности. Я выполнила все, что поручила государство и то, что, как я считаю, должна была выполнить от этого кандидата. То есть выборы прошли честно. Ну, извините, за мою работу я не получила от э, партии Ряшко ничего. Я возмущена. Понимаете? То есть то, что делалось во всей Украине и то, что делается в Восточной Украине, немножко отличается. И мне кажется, надо было пойти навстречу и как-то э, с этим считать.